Всем здравствуйте! Рада вас приветствовать на своем канале Светланы. Всем очень рада, всем, кто заглянул на мой огонек. Сегодня решила сделать для вас такой расклад. Называется он «Ветер перемен». Посмотрим, в какой области у вас, в какой сфере жизни, вернее, у вас наступят перемены. Сегодня будет 3 варианта. Первый лягушечка, второй змейка, третий собачка. Сейчас закройте глазки. Выкиньте из головы все мысли, все эмоции. Представьте себя в потоке белого света. Теперь откроем глаза и выберем тот вариант, куда вас потянет. Если тянет на несколько вариантов, ради Бога, выбирайте, значит, вам тоже там есть подсказка. Первый, второй, третий. А я начну с первого, с лягушечки. Кто не успел, тот нажмите на паузу и выберите тот вариант, который вам хочется. Здесь у человека могут быть трудности с деньгами. Здесь могут быть трудности с деньгами, которые вы пытаетесь решить. Здесь могут быть трудности, связанные с недвижимостью, либо в семье что-то такое, что нужно решить по поводу финансов, потому что выходит карта рыбы, а сол — это у нас мудрость, но еще проигрывается иногда как карта трудности. Но здесь еще я буду озвучивать несколько вариантов так, как мне идет, а вы примеряете к себе, потому что расклад общий, не индивидуальный, и каждый ищет подсказочку сам себе. А я буду озвучивать так, как мне идет. Ну, первое, что я хочу сказать. Во-первых, вышла карта сердца. Эта карта может говорить о влюбленности, о нежности чувств, о романтизме. Такое состояние, что душа поет, состояние радости, состояние эйфории. Возможно, в вашу жизнь вошли такие отношения, они только начали развиваться, и вы от этого получаете очень большое удовольствие. Эти отношения могут перерасти в глубокие чувства. Но у вас, возможно, трудности финансового характера, и вы поглощены решением проблем, которые связаны с домом, с семьей, возможно, с недвижимостью, возможно, ваши родственники нуждаются в финансовой помощи. Да, вы хотите влюбиться, но вас, понимаете, тяготит вот эта ситуация с деньгами. Тех, кого тяготит ситуация с деньгами, вы найдете выход. Карта звезды говорит нам о том, что ваши планы осуществимы. Вы должны верить в себя, вы должны верить в свои силы, твердо идти к своей цели, той цели, к которой вы собрались. И вы найдете выход из этой ситуации. Если вы собрались взять какой-то займ, ипотеку по поводу дома, то карты звезды говорят: да, это тоже исполнимо, но надо быть уверенным в себе. Вот вы наметили эту цель, значит, идите к ней уверенно, как этот медведь. Эта карта говорит о вашей силе. Карта совы говорит о вашей мудрости. Соедините силу и мудрость, и эта ситуация разрешится благоприятным образом для вас.
Да, это будет не быстро, потому что карта звезды — это далекая карта. Но механизм этот может быть уже запущен, и это будет благоприятный ветер перемен. Если вы думали о том, надо мне это, не надо мне это, да, надо, да, у вас получится. Через вашу силу, через вашу уверенность, через вашу мудрость. Если вы ищете отношений, то в вашу жизнь войдут отношения. Я не знаю, к чему они приведут, это тема другого расклада. Но романтизм, влюбленность, нежность, когда душа поет, начало отношений вам обеспечено. Понимаете, чтобы окунуться глубоко в эти чувства, я называю это горе от ума, вам, возможно, будут мешать ваши мысли, ваши какие-то трудности, ваш прошлый опыт, потому что, вероятнее всего, вам попадались скользкие личности, те личности, которые что-то хотели от вас, не всегда были искренни с вами, возможно, манипулировали вами, уходили от какой-то ответственности или не брали ответственность на себя. И тут тоже я хочу сказать, для тех, кто выбирает влюбленность, карта звезды говорит о том, что ваше желание осуществимо, в вашу жизнь придет такой вот человек, надежный, уверенный, твердо стоящий на ногах, знающий себе цену, знающий цену деньгам, знающий цену людям. Да, у него характер, возможно, нелегкий, но на то вам и мудрость, чтобы не конфликтовать с ним, потому что мишка в гневе, ой-ой-ой, как грозен. Отношения не обещают быть легкими, но и человек достойно идет в вашу жизнь, понимаете как? Мы сейчас посмотрим, что нам скажут карты Таро. Таро белых кошек. Так, что нам скажет Таро белых кошек? Ого-го-го-го-го-го. Еще хочу Таро ангелов. Сейчас мы все сопоставим. Сейчас мы все посмотрим и придем к конечному результату. Угу. Так, вроде бы я как бы поняла ответ. Так. Ну, человек, который смотрит первый вариант, боится своих чувств. Он уходит от чувств. Он хочет или она этих чувств. Но вы от них уходите. Вы боитесь открыться, потому что прошлый опыт, прошлые трудности. Возможно, вы даже были в браке. У вас за спиной есть брак. Все ваше прошлое, все ваши прошлые трудности не дают вам взять эти кубки. Видите? Уход от кубков, уход от чувств. Знаете, мне какая еще идет информация? Но она единично у кого проиграется. У некоторых в жизнь войдет человек состоятельный.
человек с деньгами. И вы, возможно, захотите по дьяволу, использовать этого человека. А в каком смысле использовать? Вы, возможно, захотите брак по расчету или отношения по расчету. Но нет, дорогие мои, нет. Только искренность чувств, только нежность, романтизм. Эта карта напрямую говорит: уходите от стереотипов, от своих дурных мыслей. Если вы сделаете не по сердцу, не по кубкам, не по сердцу, не по эмоциям, а сделаете это по уму, просто по уму и по своему прагматизму, то этот товарищ возьмет с вас плату. Подумайте об этом очень хорошо. Если вы сделаете весь правильный вывод и поступите правильно по кубкам, по эмоциям, по сердцу, по совести, то вы будете праздновать. Вы будете настолько довольны. Троечка кубков, праздник. Вы будете радоваться этим отношениям. Понимаете? Надеюсь, первый вариант вы меня услышали. Сейчас я вам сделаю ритуалку. Смотрите, откройтесь любви, откройтесь чувствам, откройтесь эмоциям, отпустите все прошлое нафиг. В жизни не бывает одинаковых людей, не бывает одинаковых ситуаций. Ваш прошлый опыт – это багаж ваших знаний. Вы уже должны понимать, что хорошо, что плохо. На то на опыт он очень ценен. Откройтесь прекрасным чувством. Пустите в вашу душу, в ваше сердце влюбленность, нежность, романтизм. К вам придет такой великолепный человек. И у вас будет великолепный союз. Вы сами будете рады. Вы сами будете довольны. Вы будете сами влюблены. И в вас будут влюблены. Будет взаимность. Вот чего я вам желаю. Первый вариант. Да будет так. Так. Мы посмотрим, что уготовано второй вариант. Угу. Второй вариант. Здесь, скорее всего, отношения. Здесь, возможно, кто-то в браке. И давно в браке. Женщина не молодая. Женщина заботливая. Женщина хорошая хозяйка. У нее богатый опыт за спиной. Она умеет все, она заботится о своих ближних, но она очень одинока. Карта сад нам запустевший, говорит о том, что женщина очень одинока. Уже давно не было вложения в чувства, давно не было романтизма. Понимаете, как карта сад, чтобы вы поняли. Видите, какой запущенный, заросший сад. И тут уже болото. Вода стоячая превращается в болото. Это говорит нам о чем? Это говорит нам о том, что вы давно не вкладывались в отношения. Вы не развивали их. Все пришло в запустение. Каждый день рутина. Одно и то же. Одно и то же. Отношения не развиваются. Они, напрашивается слово, загнивают, как болото.
Да, вас иногда посещает мысль, а не пуститься ли мне в новое? А не подняться ли мне вот на эту вершину? Но я боюсь. Перспективы-то там туманные. Там неизвестно что. Если я сейчас все вот это разорву, если я вылезу из своего болотца. Да, мне хочется нового, но я ограничиваю себя на новое. Я ставлю себя в рамки. Меня держит здесь что-то, держит что-то в этих отношениях. И я боюсь забраться на эту вершину. У меня нет ни сил, у меня нет ни эмоций. У меня напрашивается такое, знаете, такое чувство. Я вообще не знаю, что я хочу. День прошел, и ладно. Вот такая тут ситуация. Ну, мы посмотрим. Сейчас второе. Что же делать-то, милой женщине? Куда же ей двигаться? В каком ей двигаться направлении? Что ей делать? Остаться в этом болотце? Или двигаться вперед в новое, в лучшее? Так. То что-то мне хочется больше информации. Посмотрите, как и у второго варианта выходит карта Дьявол. Ваши страхи не пускают вас. У вас как будто нет сил, нет импульса к движению. Пятерка пентаклей говорит о бедности, а карта бедности в этих отношениях. Вот перекликаются карты в этих отношениях, в которых вы сейчас находитесь. Духовная бедность. Ничего не развивается. А день идет, как идет. Сегодня вроде ничего плохого не случилось, вроде ничего хорошего не случилось. Но день прожили, ладно. Здесь вот такая двоякая ситуация. Понимаете, милая женщина, которая смотрит второй вариант, я вам хочу сказать так. Я не вправе вам навязывать свое мнение, но я вам скажу, как мне сказали карты. Если вы вот в этом болотце будете вариться, то так ваши дни будут проходить скудно, без эмоций, без каких-то изменений, без каких-то перемен. Ничего в вашей жизни не будет меняться. У вас очень большая привязка к этой ситуации. Так уберите этого дьявола нафиг. Уберите все свои привязки нафиг. Сколько бы вам ни было лет. Уберите вот эти ограничения. Откройтесь новому, откройтесь. Вам просто так удобно жить. Но у вас такой хороший может быть прорыв, понимаете? Начните медитировать, если вас не устраивает эта ситуация. Начните медитировать, работать над собой. Почувствуйте себя королевой.
и откройтесь новым знакомствам, новым перспективам. Или же вас, если эта ситуация так сильно привязала к себе, то тут начните что-то делать, что-то двигаться. Ну, потому что тут конкретное болото. Конкретное болото. Даже нету импульса вот на какой-то просвет. Вот, понимаете, вот открыла я расклад. Да, возможно перемены. Да, возможно двоечка кубков. Это счастье в любви. Это взаимопонимание. Обратите на эту карту внимание. Вы знаете, если отступить от эзотерики, вот просто вам сказать, как женщина совет, как подруга подруги, я бы вам сказала так. Если вас так сильно, вы сильно так зависимы от этих отношений, внесите глоток свежего воздуха, поменяйте что-то, сами изменитесь, попробуйте здесь сначала наладить. Но если уже ничего не получается, то идите вперед. Идите вперед. Ищите новые перспективы. Ищите новые знакомства. Ищите новые отношения. Сейчас вы в таком состоянии, у вас завязаны глаза. Вы от всего защищаетесь. Может быть, к вам какие-то мужчины проявляют внимание, но вы вот так вот закрылись. Вы не видите шансов. Вы не видите выхода. Ну скажите, комфортно вам так? Ну вот ответьте себе на этот вопрос. Вам так хорошо? Вам так комфортно? Да, расклад называется «Ветер перемен». В вашу жизнь могут войти перемены. Когда вы будете радоваться, когда вы будете наполнены чувствами, эмоциями, в вашей душе будет праздник, душа будет петь. Но вы же себя ограничиваете. Надеюсь, я донесла до вас то, что хотели донести высшие силы, то, что хотели донести до вас карты. Конечно, я не ожидала, что такой получится трудный расклад, трудный вариант. Но сейчас я вам попробую сделать ритуалочку. Хочется мне вам помочь, очень хочется. Так, мои хорошие. Да, я хочу вот так вот. Смотрим. Впускаем в свою жизнь новые эмоции. Впускаем в свою жизнь простоту и естественность. Пусть у вас поселится радость в жизни, как у этого ребенка. Пусть начнут светиться глаза от того, что вы затеяли что-то хорошее и что-то новое. Вылазим из болотца, идем в новое. Или же в своей семье наводим порядок, или вообще закрываем двери и идем в новое. Это вам выбирать. Наполняем душу свою всеми нужными качествами, чтобы в вашей душе был и разум, чтобы в вашей душе было душевное богатство, чтобы в вашей душе было чувство. Наполняемся. Десятка пентаклей – это карта богатства. Богатство и изобилие, чтобы в вашей душе оно царило.
ищем ли нового партнера, потому что вам по судьбе есть такой шанс. Ветер перемен принесет вам такой шанс. Либо же находим подход к своему теперешнему партнеру, с которым вы находитесь рядом. Наполняем кубки любви и наслаждаемся. Наслаждаемся праздником жизни, наполненностью чувств. Да будет так. Посмотрим, что третий вариант нам уготовила. Ну, здесь уже человек покреативнее, посильнее, посерьезнее. Ну вот, только я сказала. Только я сказала. Ладно, будем как есть. Карта метла. Карта очищения, карта обновления, избавления от всего ненужного. Вы захотите поменять свою жизнь. Или вас ситуация подтолкнет к этому, что вам пора поменять свою жизнь. Навести чистоту рядов. Чистку рядов провести. Убрать из своей жизни все, что вас тянет назад. Все, что не дает двигаться вперед. Люди, которые впиваются вам в уши своими проблемами. Полное очищение. Пересмотрите все, что вас не устраивает в вашей жизни, и выметайте. Безжалостно выметайте. Сейчас ситуация благоволит к вам так. Видите, вышла карта Клевер и Сад. Это говорит об удачных стечениях обстоятельств, о неожиданных стечениях обстоятельств. У вас, возможно, новые знакомства. Вы обзаведетесь новыми полезными связями. Все связи в этот период будут для вас очень нужны и важны. Но понимаете как? Вам нужно избавиться. Вы как вот это вот дерево, видите? Скрыто под снегом. У вас много жизненных сил, у вас много, может быть, идей, целей, планов. Но вы как это замерзшее деревце. Скрылись под сугробиком и ждете, когда вот этот снег с вас тает. Вы в ситуации стагнации. Вы не двигаетесь. Старые связи, старые люди, которые вам важны и дороги в вашей жизни, вы их держите около себя. Потому что вы не знаете. Вам не ясно, не определенно ваше будущее. Вы не знаете, что там будет впереди. Вы боитесь делать резкие движения. Вы вот так вот замерли и думаете, угу. Вот я сейчас еще немножко так посплю, поберегу свои силы. А вдруг мне на голову счастье свалится? Нет, не свалится. Карта метла говорит о том, что надо работать. Ничего вам на голову не свалится. Вот как только вы возьмете в руки эту метлу и разметете все, расчистите все, вот вам и свалится тогда. Неожиданное стечение обстоятельств удачное, период процветания, период счастья и заведения полезных связей и знакомств. Мы сидим дома на диване, смотрим сериалы или на ютубе расклады и думаем, угу, а мне счастье на голову упадет. Нет, не упадет. Вы послушайте расклад и примите к сведению, что до вас хотят донести. Что до вас хотят донести. И попробуйте сделать так, как вам советуют. Что-то я злиться начала. Тут у нас 3 варианта и какие-то прям...
Ой, да. Вот карта Маг здесь вышла. И карта Иерофант вышла. Понимаете, у мага в руках все инструменты. И все и в ваших руках. Иерофант — это духовная карта. Слушайте свою интуицию, слушайте свое сердце. Не надо зависать в этой стагнации. Вот, видите, 4 мечей. То же самое перекликается с картой дерева замерзшее. Вот он лег, лежит, бездействует. Думает, сидя на диване около телевизора. Вот понимаете, насколько вы прекрасная, великолепная женщина. Карта императрицы. У вас есть все качества. Все качества. Ну, соберитесь. Выходите из этого, пожалуйста, состояния. И из вот этого состояния. Берем метлу. Отметаем все ненужное. Берем с собой разум, включаем свой разум. И вперед. Делаем из себя императрицу, красивую женщину, в которой собраны все качества. Все качества. Вот понимаете, в колоде Таро есть королева пентаклей, королева мечей, королева чаш и королева жезлов. Вот императрица собрала в себе все эти качества. Разум, уверенность в себе, изобилие. Это не обязательно то, что вы должны стремиться к богатству. Да, может быть, вы и богаты. Хотите этого. Это неплохо. Я говорю о душевном богатстве. И карту королевы чаш, эмоций, чувственность, нежность. Вот когда вы поработаете над собой и соберете в себе все эти качества, превратитесь в императрицу. Возможно, вы пока королева пентаклей. Это тоже неплохо. Вы стремитесь к изобилию. Это уже начало шага. Это стабильная женщина, знающая цену имуществу, знающая цену богатству, знающая цену друзьям, знающая цену стабильности. Но вам еще осталось проработать 3 королевы. Чувства, эмоции и решительность. Вот на такие перемены толкает вас ветер. Вот туда вас ветер хочет направить. Ветер перемен. Так, сейчас я вам составлю ритуалочку, мои хорошие. Так. Ну, смотрите, мои хорошие. Мой хороший 3-й вариант. Расчищаем все, что вас напрягает в этой жизни. Все, что уже отжило, все ненужное. Отметаем все прошлое,
все прошлые обиды, все прошлые сомнения. Все отметаем. Это все закрепляем. Королева Пентаклей и стабильность. Карта процветания, карта благополучия, карта успеха. Собираем остальные в себя качества. Медитации, работы над собой. Выходим в императрицу. И тогда жизнь вам будет преподносить прекрасные подарки по карте Клевер. Великолепное стечение обстоятельств, великолепные знакомства и связи. Если вы ищете мужчину, то вы найдете того. Откройтесь для знакомств, но сначала поработайте над собой. Вы найдете того, кого ищете. Судьба вас приведет туда, куда нужно. Да будет так. Я вам этого желаю. Ну все, мои хорошие. Кому понравилось, ставьте лайки. Кому не понравилось, антилайки. Подписывайтесь на мой канал. Нажимайте подписаться, колокольчик, а затем слово «все». И все новиночки будут вам приходить. И вы сможете их смотреть в общем доступе. Все, пока-пока.